Стегозавр – травоядный с опасными рогами. Стегозавры – обширная группа травоядных рогатых ящеров. Эти динозавры обитали в конце мелового периода, около 77 до 70 миллионов лет назад, на территории Северной Америки. Самый крупный рог стегозавра находился в носовой части, длиной 1,5 метра. На затылке имелся воротник, обрамленный 6 длинными роговидными шипами. Этот воротник для противников нес смертельную опасность. К тому же голова была крупной, длина 2 метра и ширина примерно 1,5 метра. Останки стегозавра нашли в 1913 году на территории современной Канады. Было выяснено, что стегозавры являлись растительноядными ящерами. Но для чего им были необходимы эти страшные рога? Они использовались для защиты от опасных хищников. Нередко в схватке с хищными динозаврами побеждали именно стегозавры. С помощью большого носового рога этот травоядный ящер мог с легкостью разрезать живот самому сильному и крупному хищнику. Хищники это знали, даже голодными старались не подходить близко к стегозаврам. Но не у всех рогатых ящеров рога были настолько грозными, это даже были не рога, а тупые костные выросты, которые не могли нанести серьезных увечий. К динозаврам с дегенеративными рогами, играющими защитную функцию, относится синдросорос, который был обнаружен на территории Канады. Этот ящер имел относительно небольшие размеры, всего 1,6 метра. Над глазницами у него находились 2 коротких рога, на затылочном воротнике имелось 2 небольших дугообразных рога и 1 загнутый волноносый. По форме тела все рогатые динозавры были схожи между собой, а различие заключалось только в количестве рогов, их положении и размерах. Ученые нашли останки пока 2 видов стегозавров, их кости обнаружили в одной области, к тому же они относились к одному геологическому возрасту – верхнемеловой эре.